Здравствуйте, друзья мои. Очень хорошо, что вы пришли. Проходите сюда, поближе к камину. Располагайтесь поудобнее. Одевайте наушники. Расслабьтесь и слушайте. Сегодня мы будем читать произведение Михаила Николаевича Загоскина «Вечер на Хобле». «Вечер на Хобле». Часть вторая. Пан Твардовский. В рассказе использован материал, распространенный в Польше легенды о Гордон-Шляхтиче Твардовском, занявшемся чернокнижием ради удовлетворения своих прихотей, продавшим душу дьяволу. В польской классической литературе о нем писали Мицкевич и Крашевский. Это было в 1772 году, по взятии Краковского замка, который, сказать мимоходом, вовсе не так здесь намалеван, промолвил рассказчик, указывая на одну из стен кабинета. Но да, дело не о том, хотя Суворов не был еще тогда ни графом, ни князем, но об нем уже начинали шибко поговаривать во всей армии. Он стоял за своим небольшим корпусом лагерем близ Кракова, наблюдая издали за Деницем и Ланскроном. Астраханский гренадерский полк, которым я имел честь служить полковым адъютантом, принадлежал к этому обсервационному корпусу. Наш полковой командир был человек добрый, отлично храбрый и настоящий русский хлебосол. Почти все штабс- и обер-офицеры каждый день у него обедали, и кому надобны были деньги, тот шел к нему прямо, как в опекунский совет. Но вот что было худо. Наш полковой командир был женат, и это бы еще не беда. Да жена-то у него была такая нравная, что и Боже упаси. Так что ж, прервал Заруцкий, тем хуже для мужа. А офицерам-то какое до этого дело? Какое дело? Повторил Кольчугин. Эх, сударь, время на время не приходит. Нынче после полкового начальника первый в полку человек старший батальонный командир. А у нас бывало, коли полковник женат, так второй человек в полку полковница. А если она бойка, да хоть маломальски маракует в военном деле, так и всем полком заправляет. То-то и есть, батюшка. Нынче век, а то был другой. Я уж вам докладывал, что наш полковник был человек храбрый, не боялся ни пуль, ни ядер, а перед женой своей трусил. Она была женщина дородная, видная, белолицая, румяная. А удаль-то какая, голосина какой! Ах ты, Господи, Боже мой, что и говорить, город барыня. Не знаю, потому ли, что она любила своего мужа, или потому, что была очень ревнива, только никогда от него не отставала. Мы в поход, и она в поход. В то время, как наш полк стоял лагерем, она жила в Кракове, и хоть могла часто видеться со своим мужем, но решилась, наконец, совсем к нему переехать. Нашему полковому командиру это не вовсе было по сердцу. Да ведь делать-то нечего. Хоть не рад, да будь готов. Палатку перегородили, наделали в ней клетушек, а из самого-то большого отделения, где бывало мы все праздничали с нашим командиром, сделали спальню, поставили широкую кровать с розовым атласным полотном. Я думаю,
что Суворов не очень жаловал барынь, особливо, когда они жили в лагере и мешались не в свои дела. Да, он был еще тогда только генерал-майор, связи никаких не имел, а наша полковница происходила из знатной фамилии, и родные ее были в большом ходу при дворе. Другой бы на его месте похмурился, нахмурился, да на том бы и съехал. А наш батюшка Александр Васильевич и не хмурился, а выжил полковницу из лагеря. И теперь без смеха вспоминать не могу. Экой проказник, подумаешь. Умен был, дай Бог ему царство небесное. Когда мы вышли в лагерь, он отдал приказ по всему корпусу, что если пустят одну сигнальную ракету, то войскам готовиться к походу, по второй строиться перед лагерем, по третьей снимать палатки, а по четвертой выступать. Он не любил, чтобы солдаты у него дремали, и потому частенько делал фальшивые тревоги то днем, то ночью. Бывало, пустят ракету там, другую. Суворов объедет весь лагерь, поговорит с полковниками, пошутит с офицерами, побалакурит с солдатами. Да тем дело и кончится. Вот этак с неделю. Погода стояла все ясная. Вдруг однажды после знойного дня ночью, часу в 11, заволокло все небо тучами, хлынул проливной дождь, застучал гром, и пошла такая потеха, что мы света Божьего не увидели. Я на ту пору был за приказаниями у полковника. Жена его боялась грома, и чтоб не так была видна его, ей молния забралась на постель и задернулась пологом. Однако ж не спала. Лишь только я вышел из палатки, чтобы идти домой, глядь, ага, сигнальная ракета. Я назад докладываю полковнику. Как? Закричала барыня, которая сквозь холстинную перегородку вслушивалась в мои слова. Да что ваш полковный генерал вовсе, что ли, рехнулся в такую бурю тревожить весь лагерь? Успокойся, Варенька, сказал полковник, ведь эта фальшивая тревога может статься, и второго сигнала не будет. А меж тем вели седлать мою лошадь, прибавил он шепотом, обращаясь ко мне. Кто его знает? Да чтоб люди были готовы. Я побежал исполнять его приказания, и вот гляжу, минут через 10 зашипела вторая ракета. Люди в полной амуниции высыпали из палаток и начали строиться. Прошло еще минут 5, третья. Вот те раз Суворов шутить любил, да только не слушаю. Да и народ-то был у нас такой наметанный, что и сказать нельзя. Закипело все по лагерю, в полмига веревки прочь, поле вон, и по всем линиям ни одной палатки не осталось. Взвелась четвертая ракета. Авангард выступил, за ним тронулся весь корпус, и мы потянулись по дороге на Лангстрону. Ну, господа, не всякому удается видеть такую диковинку. Пока бегали в обоз, пока заложили коляску, прошло с полчаса, и во все это время вспомнить не могу. То-то было смеху. Представьте себе ночью в чистом поле, под открытым небом, двуспальная кровать с розовым атласным пологом. А дождь-то, так клевмя льет. Ну, присмирела наша строгая командирша. Господи, Боже мой, растрепала ее сердечную дождем, намокла она, матушка наша, словно грецкая губка. Куда вся уголь девалась? Вот отвезли ее кое-как
Ай да батюшка Александр Васильевич, вскричал с громким хохотом хозяин. Что и говорить, молодец. Да, это очень забавно, сказал Черемный. Только позвольте, Антон Федорович, речь, кажется, была о сатане. А жена-то полковника, прервал Заруцкий. Да, это другое дело. А я говорю о нечистой силе. Постойте, батюшка, продолжал Кольчугин. Дойдет и до этого дела. Всем спокойной ночи и сладких снов. До следующей встречи у камина. Не забывайте поставить лайк и написать добрый комментарий в поддержку канала. Всем спасибо.